Дорогие, милые, прекрасные, лучшие на свете женщины, хочу вас поздравить с этим прекрасным днем, 8 марта. Мы все его ждем целый год, так как хотим получать больше внимания и любви от наших близких и родных. И я думаю, что в этот день вы получаете самые наилучшие эмоции, и пусть это будет так всегда и каждодневно. Настроение у вас было хорошее, к вам всегда приходили с хорошими новостями, дарили цветы. Женщины, мы должны сохранять в нас самое лучшее, так как мы как цветы. Когда на них смотришь и радуешься, и настроение поднимается. Поэтому каждая женщина должна выглядеть как цветущий букет. Посмотрите, какая красота. Не только это должно быть и наружно, но и внутренне. И я вам хочу пожелать, чтобы у вас всегда была улыбка на лице. Несмотря ни на что, пусть светятся ваши глаза. Пусть в душе вашей будет любовь и настроение прекрасное. И пусть только рядом с вами будут самые лучшие люди, которых вы любите и цените. Улыбайтесь, радуйтесь, наслаждайтесь. Вы рождены на этот свет, чтобы дарить людям радость. Всех вас поздравляю и всем желаю самого лучшего в вашей жизни от вашей Маруси. Каждая женщина является определенным цветком нашего сада. Если посмотреть на цветы, вы видите в них прекрасные розы, обычные ромашки, красивые лютики, замечательные гиацинты, а даже есть и кактусы. Но заметьте, как прекрасны все эти цветы, когда они влюблены. Вот когда цветок влюблен, он цветет, и даже кактус может зацвести. Поэтому, если рядом с вами есть женщина, у которых плохое настроение, или они не очень хорошо выглядят, поверьте, достойны они любви, так же, как и вы, и только стоит им получить эту капельку любви, они расцветут и будут радовать глаз. И это так всегда бывает. И зайдя в красивый сад, мы всегда видим разные цветы. Поэтому кто-то выглядит как розочка, а кто-то выглядит как ромашка. И не нужно думать, что мы почему-то не похожи на кого-то. Мы каждая являемся каким-нибудь цветочком, а все цветы прекрасны. Заметьте, даже маленький луговой цветочек радует глаз, когда он только лишь распустится. Поэтому будьте сами собой красивым цветком в красивом саду.